За этим хлебом приезжают даже из соседних республик. Слава о нем разнеслась практически по всему свету. Сразу из печи он попадает на стол. Шатойский хлебозавод был основан 47 лет назад. В современных реалиях ему приходится нелегко, конкуренция большая. Однако истинные поклонники вкусного хлеба своим привычкам не изменяют. Знают, время и современные тенденции над ними не властны. Этот хлеб кушали наши предки. И теперь и мы, и наши дети очень любят. Вкус этого хлеба бывает очень особенный, не такой, как в Грозном. Агрокомбинат «Дружба» сегодня работает с прибылью. Среднесуточная выработка белого хлеба в это время года составляет 700 буханок. Лаваш и ржаной хлеб – 35 буханок. Особая гордость – коржики – 200 штук в день. И то их расхватывают буквально за час. Инвесторам приобретен транспорт для агрокомбината, для хлебзавода. Приобретено дополнительное оборудование к тому, что есть для расширения объема и ассортимента продукции. А для цеха розлива воды уже заказано дополнительное оборудование необходимое. По итогам 2013 года в республике функционировали 292 унитарных предприятия. Из них с прибылью закончили работать 87. Чистая прибыль тогда составила 29 437 рублей. Однако те, кто проработал в 2013 в ущерб, в 1,5 раза больше – 139. Да и сумма убытков внушительная – 1 миллион 749 077 рублей. Вопрос прибыльности ГУПов поднимал глава республики еще в прошлом году. Тогда он отметил, за рентабельность унитарных предприятий отвечают министерства. И каждый руководитель должен этот вопрос держать на особом контроле. Мы сначала должны нейтральный убыток и прибыль, хотя бы самосодержание, хотя бы предприятий, чтобы они работали, чтобы рабочие получали зарплату, чтобы они могли платить налоги, и правильно управленческие функции. В Министерстве сельского хозяйства работу после прошедшего совещания с главой усилили. Так, например, в 2014-м было выделено 53 миллиона рублей на погашение лизинговых платежей подведомственных унитарных предприятий. А на средства республиканского бюджета приобретены минеральные удобрения, семена и средства защиты растений. В ближайшее время улучшится и финансовое состояние большинства унитарных предприятий. Полагается списание части долгов и отсутствующего имущества. По состоянию на 1 января 2015 года в структуре Министерства сельского хозяйства Чеченской Республики входит 134 сельхозпредприятия, обслуживающие 26 и промышленно 21 предприятие. По итогам работы 2013 года с прибылью закончили год 21 предприятие. Порядка 40 предприятий проработали без убытков. 800 гектаров заминированных земель в Шатойском районе, наследие, оставшееся после 2 военных кампаний. 571 уже разминированы, однако оставшиеся земли представляют собой огромный интерес, в первую очередь для сельского хозяйства. Осталось у нас там где-то около 200 с лишним гектаров земли, населенного в сельском поселении Харсиной. Там земли, черноземные земли, мы там планируем производство картофеля и других сельскохозяйственных культур. Вот сейчас думаем обратиться с новой заявкой для того, чтобы разминировали. В птичниках Староюртовской птицефабрики сегодня тихо. Предприятие банкрот. Что осталось от неприбыльного ГУПа, так это кредиты в банках и задолженность по зарплате. Фабрика в период своего расцвета обеспечила местный рынок яичной продукции на 15%. Однако в последние годы рост производительности упал, а массовый падеж птицы усугубил положение. Однако есть ГУПы, которые сегодня работают без убытков, и прибыль их зависит от времени года. Например, цех по розливу воды агрокомбината «Дружба». Их продукция ничем не уступает импортной. Та же кола, тархун и лимон лайт, только шатойские. Летом объемы, конечно, большие бывают, лишь бы успевать делать и доставить до города. В сутки в течение рабочего дня упаковок 500-600 мы делаем. 0,5, 1,5, 5-литровых. ГУПы сегодня – это реальная возможность для государства в условиях санкций, непростой экономической обстановки развивать собственное производство и наполнять рынок отечественной продукцией. Сегодня она составляет реальную конкуренцию привозным товарам. И не только за счет цены, но и, главное, качества. Алевтина Бонадыкова, Муслим Типаев, Абубакар Абазов. Новости.